Но федерализация это угроза вообще независимости Украины и Украины как единой страны. А на самом деле подтекста для федеративного устройства в Украине он отсутствует. И тот господин Лавров, который предлагает нам и настаивает на федеративном устройстве Украины, он очень хочет, чтобы Украина развалилась, чтобы Украина не состоялась как большая европейская страна. И на самом деле только враг может пожелать Украине федерализации. Безусловно проблемы сегодня очень много путают проблем самостоятельности территорий и федерализации. Это две больших разницы, потому что федеративном, при федеративном устройстве совсем другая внешняя политика, совсем другая внутренняя политика. И страны, как правило, есть слабыми и особенно учитывая угрозу со стороны нашего бывшего восточного брата, а ныне а, фактически оппонента Украины, я думаю, что а, только унитарное а, государство, как Единая Украина, должно быть в Украине и не господином Лавровым и же с ним указывать, каким образом жить в Украине. Это все равно, что приходит на кухню чужой человек и начинает рассказывать, как варить борщ. Я думаю, что мы как-нибудь сами разберемся. На самом деле мы лучше это умеем.